Снова приветствую всех братьев и сестер во Христе, а также тех, кому это интересно. Получился небольшой перерыв с выходом новых видео на этом канале, потому что целый месяц мы были в Армении. Бог благословил нас вместе с международной командой служителей провести там такое уникальное служение. Мы собрали примерно 40 пастырей из разных стран и народов, включая Америку, Европу, Среднюю Азию, а также Россию, Украину, Донбасс, Крым и Израиль. И вот целый месяц мы были вместе в общении, в служении, в молитве. И именно Армения оказалась одной из немногих стран, где можно было собрать такую разнонациональную публику. Поэтому огромная благодарность нашим братьям и сестрам в Армении за их гостеприимство. И вот Бог совершал через это собрание, я верю, очень важное для сегодняшнего дня, для сегодняшней церкви пророческое действие. Дух ввел нас как представителей церкви Божьей, проживающих в разных странах, служащих в разных народах, в покаяние за кровопролитие, которое имеет отношение к каждому народу этой земли. Потому что нет ни одной страны сегодня, которая бы владела землей в границах, которые у нее сейчас существуют, получив их не через какие-то трагические, не через кровопролитные действия, а мы знаем из священного Писания, что за всякое кровопролитие приходит Божье взыскание, что, собственно, мы и видим сегодня. Почему это все умножается сегодня на этой земле? Также мы совершали покаяние за взаимное отвержение народов, за ненависть, которую и сегодня умножается в человеческих сердцах. И ежедневно у нас шла Молитва такая, ходатайственная молитва друг за друга, за народы, в которых мы живем, а самое главное за примирение церкви Христовой. Чтобы церковь Христова не была разорвана и разделена теми войнами, теми противоречиями, которые сегодня идут в мире. Потому что вражды между народами неизбежны. Об этом предупреждали пророки, об этом учил Господь Иисус Христос. И люди в этом мире будут еще больше и ненавидеть, и уничтожать друг друга, потому что нечестивым нет мира, так говорит Господь. Но Господь создал на этой земле свою церковь, чтобы явить погибающему миру свое царство, которое не от мира Сего, царство Божьего шалома, чтобы спасать людей из этого мира в вечное царство Христа, чтобы совершать примирение людей прежде всего с Богом, потом с самим собою и далее друг с другом. И это возможно, конечно, только во Христе Иисусе. По-другому никак, ибо написано во втором послании Коринфянам, 5 глава, 19 стих, «Потому что Бог во Христе примирил с собою мир, не вменяя людям преступления их, и дал нам слово примирения. Итак, мы посланники от имени Христова, и как бы сам Бог, увещевая через нас от имени Христова, просим, Примиритесь с Богом. Вот она миссия Церкви Божьей на этой земле. И одновременно в этом и есть откровение ее характера. Не уподобляться народом этой земли, но быть свидетелем Божьего шалома этим народом. Церковь должна вспомнить, кто она, чьи интересы она представляет и чем она вообще должна заниматься на этой земле, для чего она послана на эту землю. Делать зло люди умеют сами и без нас. И даже добро люди в этом мире тоже умеют делать сами. В мире много есть волонтерских программ, благотворительных организаций, которые оказывают разную социальную помощь, поддержку. Это все существует. Но есть одно дело, которое на Земле не сделает никто, кроме Церкви. Это явить характер и образ Божий этому миру это открыть доступ в Царство Божье, чтобы обрести наследие этого Царства, вечную жизнь. Посмотрите на библейский Израиль. Те примеры, которые Бог через этот народ показал и нам сегодня. Тот образ, который мы можем видеть в этом народе. Что означает быть народом Божьим и каковой должна быть Церковь Христова на этой земле. В книге чисел, 23 глава, 9 стих написано так. Вот народ живет отдельно, и между народами не числится. Это очень важная такая позиция, очень важная идентичность любого христианина. Мы не от мира сего. Мы не принадлежим народам и странам, из которых вышли и среди которых живем. Мы принадлежим небесам, и мы представители... Царство Божьего – это наша обетованная земля и это наше Отечество. Ежегодно Бог заповедал своему народу праздновать Сукот. Есть такой праздник во свидетельство того, что люди не имеют, Божий народ не имеет постоянного места жительства на этой земле, что они странники и пришельцы, поэтому они в течение семи дней должны были жить в этих кущах, в палатках таких, и Бог заповедал в течение этих семи дней ежедневно приносить в жертву тельцов. Об этом написано в 29 главе притч. Первый день 13, второй день 12, и так все семь дней суммарно получается 70 тельцов должны были приносить в жертву израильтяне. В Бытие 10 главе перечисляется 70 народов, которые Бог рассеял по земле от Ноя после того, как первый мир был уничтожен потопом. И вот евреи должны были в праздник Сукот приносить эти 70 тельцов, каждого тельца в жертву за каждый народ. Это как прообраз будущего благословения для этого народа. Очень интересно, что евреи это обязаны были делать и делали, даже если с какими-то из этих народов у них были в конфликты. Даже когда эти народы оккупировали Израиль, враждовали против Израиля, евреи не могли сократить число жертв, они продолжали приносить жертвы благословения за своих оккупантов. Это прекрасный просто образ Божьей любви ко всем, даже к своим врагам. И церковь также сегодня должна благословлять все народы, независимо от того, кто на кого напал и кто с кем находится в какой вражде. Потому что это наша миссия, это наше послание на эту землю, не управление этой землей, а явление этой земле превосходящего, прекрасного царства. Божьего. Мы должны вспомнить, кто мы есть на этой земле и для чего мы на этой земле. В 4 книге Царств, в 5 главе, нам повествуется еще одна прекрасная история об одной еврейской девочке, которая была уведена в плен в Сирию сирийским военачальником Неиманом. Конечно, помните вы эту историю. Мы даже не знаем имя этой девочки, мы не знаем, все, что с ней на самом деле произошло, может быть, ее родители погибли, скорее всего. Или тоже были уведены в плен и проданы в рабство куда-то совсем другое место. Но эта девочка потеряла свою земную родину, потеряла э, свою семью. Можно сказать, вся ее жизнь была разрушена кем? Как раз этим неиманом, который ее взял в рабство. Но она явила настоящую любовь к Христову. Она не злорадствовала над тем, что неиман был прокаженный. У нее не было такого внутреннего состояния, вот это тебе воздается за все то зло, которое ты причинил мне и моему народу. Но она помнила, кто она есть, что она принадлежит народу Божьему. Она помнила, кто есть ее Бог. Поэтому, видя проблему Неимана, она сказала ему, вот если бы ты пошел и обратился к Богу Израилеву, то тогда этот Бог и только Он мог бы решить твою проблему. В итоге она помогла исцелиться. Подумайте, убийцы своих родителей. И каков был результат? То, что мы читаем, после того, как Нейман исцелился от проказы через пророку Елисея, он говорит такие слова. «Я узнал, что на всей земле нет Бога, как только у Израиля». И не будет впредь раб твой приносить все сожжения и жертвы другим богам, кроме Господа. Вот она, настоящая победа Царства Божьего. Разве не так? Как это чуждо сегодня многим христианам? Потому что мы забыли, кто мы есть и для чего мы на этой земле. Сегодня так много дискуссий между верующими по поводу того, должны ли мы участвовать в общественно-политической жизни своих народов. Должны ли мы воевать, защищая свою страну? Можно брать при этом оружие или нет? Все эти дискуссии происходят от одного. Мы забыли, кто мы есть и к чему мы призваны. Если мы просто вспомним, кто мы и что мы делаем на этой земле, то многие темы и многие вопросы отпадут сами собой. Потому что наше дело, делать наше дело, то для которого нас Господь призвал, спас оснастил и оставил быть на этой земле. Бог хочет явить свою славу через церковь для этой земли. И для этого церковь должна быть носителем образа Божьего Царства. Но это несовместимо с образом мира Сего. Поэтому написано, не сообразуйтесь с веком Сим, но преобразуйтесь обновлением ума вашего, а для этого предоставьте себя в жертву. Будьте распяты, умрите для этого мира, чтобы быть живыми для Царства Божьего, чтобы носить образ Божий. К сожалению, не все люди сегодня в церкви хотят такого отделения от этого мира и принятия образа небесного. Они объясняют разными аргументами, почему это невозможно, объясняют справедливость тех или иных своих решений и действий. Это печально, но так было, в общем-то, и раньше. Далеко не все, кто ходил за Иисусом, становились Его учениками, мы это знаем. Также и не все, кто ходит сегодня в церковь, являются церковью Иисуса Христа. Потому что кто хочет быть Его учеником, отвергни себя, возьми крест свой и следуй за Ним, так говорит Писание. И это не про какую-то большую активность в служении или в общественной деятельности в этом мире. Это про Божий народ, который живет отдельно, между народами не числится, но по посланию своего царя идет в этот мир и несет служение примирения во все народы мира, без исключения, служаем обличением их грехов, свидетельством любви Небесного Отца и откровением пути спасения. Пожалуйста, друзья, просто подумайте и вспомните, кто вы во Христе Иисусе, к чему вы призваны, кого вы являете на этой земле и чем вы занимаетесь на этой земле по призванию Божьему. И идите этим путем. Да благословит вас Господь на этом пути.